Всем привет. 6 апреля 2024 года. Я на станции Лесной городок. И сейчас поедем на электричке до станции Аминевской. Нам попался Иволга 4.0. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Внуково.
162. Ой, попробуй, положи. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Мичуринец. Говорите, угоришь. Он никогда не работает. Да, это Android заберет. Android такая вещь. Забери Сус, порви, блядь. А есть Type-C зарядка? Имеется. Ты пароль его знаешь? Type-C зарядка есть? Да, давай послушаем. О, да, будет. Чуть на музыку. Что интересно, толстого отца? О, Ты где под взял? Сбер. Я тоже музыку спросил. У тебя пасек был? Что там? Наушники где 4000. Я думаю, блядь, что это нахуй херень? Это же смысл. Ты же все же даже... Я упал. Звук моего телефона был. Подожди, у меня, блядь, нормально, блядь. Какие тебе майку? Какая? Надо давать, да? Давай. Мичуринец. Когда нам дали сами работе по сушу машину. Дали машину. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Переделкино.
Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Солнечная. Солнечная система. Попробуй. Внимание, попробуй сюда. Сделали себе напротив. Поехали. Солнечная. ЭП-2 ДМ 220. Доступная проливка. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Мещерская. Такие вот тут сидушки. Бывший экспресс. Перекрасили в белый. Наверное, бывший экспресс.
Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Очаково. Когда ты сколько раз одну? За всю? Всего? Это может хорошо. Что? За хлопки? А за ноты? Ноты и еще. И одну за ноты, да? Да, стихотворение, песня, Это очень хорошо. А мы за это проходим, то есть сказали, правильно? За ноты нас не прошли. Очаково. У меня там была ошибка, потом тренинг, потом они еще наколотили что-то очень сложно, да, было очень сложно, я один такой ошибку сделал. Потом там еще сказали, растяни, пожалуйста, ля. Я растягиваю, что-то я тут плохо никак не понял, но он стоял очень. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Аминьевская. Переход на большую кольцевую линию метро. К поездам Аэроэкспресс во Внуково. Ну ничего страшного. Да ничего страшного. Это не важно. Если
Вообще красавица. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Всем удачи. Всем спасибо за просмотр.